В этой истории Бог дал этому один только талант. Он говорит, один шум не сделать одного. Даже после того, как вы, второй урок, когда вы обнаруживаете ваши ресурсы, и то, что у тебя есть, заложено в тебе, ты должен оценить его. Вот, он говорит, один шум не сделать, он пренебрег и похоронил не только его ресурсы, способности, он похоронил свою судьбу также с ним. Но это, увидев, что у него что-то есть, даже если мало много, не важно, что он пошел дальше что-то делать с ними. Слушайте, помимо того, что вы уже написали сейчас свои ресурсы, важно вам еще второй этап сделать. Развивать эти ресурсы. Ухаживать за ними и развивать их. Допустим, я сказал вчера, если вы даже, допустим, у вас денег никаких нет, вы женщина, вас забросил муж, у вас нету ничего, нету даже копейки нету. Но вы, женщина, у вас ребенок, у вас плохой опыт в жизни, вас забросил муж. Я говорю, даже без копейки вы можете заработать себе миллионы. Ну, хотя бы достаточно на жизнь. Как? Потому что вы должны видеть ваш это неудачный опыт. Издевательства мужа над вами, развода и неразваленной семью, как своего рода ресурсы и богатства. Потому что многие, каждый день, сегодня, каждая вторая женщина на Украине разведная. И 1/4 из них проходит через синдром развода. Они депрессии, они карьеру стараются делать, они хорошие, несостоятельные. Я говорю, даже если ты пойдешь по своему подъезду и пойдешь по квартирам, ты найдешь десятки таких женщин, кому нужно только послужить. Просто рассказать им, как Бог тебя помог, как Бог тебя вытащил. И рассказать свои, открыться, как ты мучился, твои проблемы, которые были, и как сейчас ты восстановлен. И помогай просто им, просто свою историю, даже рассказывай им. Они захотят помощь от тебя. И если ты пособерешь таких людей, сначала будешь давать им консультацию по одному, даже если они тебе ничего не дадут за бесплатно, лучше это делать. Однажды ты попадет, или тебя порекомендуют одного человека, кого-то из них ты попадешь, Бог там устроит. Ты попадешь на кого-то, который скажет, о, за это возьми это. И даже тебе потом ты попадешь на сферы людей, которые смогут оплачивать те услуги, которые ты им оказываешь. Я говорю, даже если у тебя вообще нету и этого тоже плохого опыта, может быть, ты родил когда-то ребенка. Я говорю, знаете ли вы количество женщин, которые боятся перед родами, которые даже боятся завести детей, потому что то, что вы думаете, что это все делают, это не все делают. Есть некоторые люди, которые переживают, которые имеют проблемы перед родами. У вас уже это есть, подвиг. Вы уже родили ребенка. Вы можете даже консультационный центр создать в Киеве. Сделать объявление. Даже не надо объявление большое делать. Просто пройдите, что напишите своими руками и повесьте. Вы боитесь перед родами, у меня есть что вам дать. Я тоже была такая. Начните давать им консультацию, вам за деньги даже будут, чтобы вы помогли им. То это элементарно, чтобы состояться. Это с нуля можно взять что-нибудь. У вас достаточно ресурсов. А если у вас фирма, вы скажете, а у меня фирма даже. Фирма, но она закрытая, она банкрот. Фирма, у тебя фирма банкрот. Тебе даже повезло намного, чем того, кого вообще никто не зарегистрировал никогда фирму. У тебя есть фирма? Ты говоришь, да, но фирма пустое, ничего там нету. На него ничего записано. Слушай, давай я тебя сделаю миллионером. У тебя фирма зарегистрирована? Да. Что там есть? Ничего. А что мне с ним делать? Вот, слепой, человек не видит. Ты не знаешь, что даже этой пустой фирме, ты не знаешь, сколько нелегалов, бизнесменов есть на Украине, которые даже у них нету денег юристу платить, чтобы им зарегистрировать это самое. А у тебя уже есть регистрация пустой. И ты знаешь, сколько на это делают махинации, регистрируют фирмы, и сколько людей попадаются под этим, а потом еще кинут их.
A te ta не собирается кинуть никого. Ты это порядочный, ты это действительно очень поможешь. Есть люди, которые уже имеют производство, уже имеют что-то, ну, там в подвале, где-то у себя дома что-то делают незаконно, скрываются от милиции, от налоговой, там нету. Ты это не собираешься, это самое. Приложи, просто напиши объявление. Фирмы, зарегистрированные фирмы, продается. Но лучше не продаваться, лучше не продать. Лучше войти в отношения, в долю или в соглашение с кем-то. Помогай им даже за бесплатно вначале. Потом ты войдешь, станешь участником. Состоишься. Может быть, ты когда-то даже прошел, просто опыт имеешь в этом деле. Набери людей, которые нуждаются в этом. И это самое. Слушай, теперь, сегодняшний урок. После того, как вы обнаружили свои ресурсы, Иисус, давайте вернемся туда. Евангелие от Иоанна, 6 глава. То есть вы поняли, разница между бедным и богатым – это то, сколько что видит. Спросите у всех, у любого человека, кто богатый сегодня, на чем они зарабатывают? И только зарабатывают на то, что они видели. Допустим, кто-то видит, как можно состояться через служение алкоголикам, а кто-то это не видит. Кто-то видит, как можно через мебели зарабатывать, а кто-то это не видит. Но потому что сначала он что-то видел, это заметил. Он начинает заниматься этим, развивать его. После того, как вы заметили, вы должны развивать его. Допустим, вы видели, что вы женщины, которые хотите помочь женщинам другим беременеть. Или вы хотите помочь другим женщинам, которые руганы имеют, от жены муж бросил. Но у вас это опыт есть. Это ваши ресурсы. Это ваше богатство. Однако, напишите следующий пункт. Вы должны заниматься над этим опытом. Вы уже определили себе этот опыт, этот ресурс. Вы должны его развить. Как? Допустим, если вы хотите помочь женщинам беременеть, чтобы они не боялись, изучайте все относительно беременности. Изучайте все синдромы, все страхи. Почему женщины боятся? Почему такие проблемы? Почему они испугаются зачать ребенка и так далее? И чтобы у вас что-то было, ресурсы, вы должны развивать, это ваш потенциал, это ваш опыт. Вы должны его обогащать, чтобы вы могли потом продать его. И то же самое, если вы развели, вы должны выяснить, почему со мной так случилось, что муж меня выбросил или бросил. Вы должны тогда не просто утешить и изучать способы утешения, как вы получили утешение, и как можно другие изучать, утешить. Вы должны тоже изучить вопросы другие, как иметь хорошие, здоровые семьи, чтобы те, которые еще не выгнали, чтобы они устояли в домах мужей, чтобы их не выгнали. То есть вы должны развить, недостаточно просто иметь ресурсы, дар или потенциал, вы должны развивать его, вы должны заниматься, вы должны целенаправленно заниматься на том, чтобы обогащить, развить, воздуть. И это через только знание идет. Через знание и опыт. Может быть, куда-то вам надо пойти поработать какое-то время, чтобы опыт иметь. Может быть, вам надо изучать подобные фирмы, или ассоциации, или организации, или центры, которые уже существуют. Вам надо изучать, чем они занимаются, что у них уже есть, чего у них нет, что у них, какое преимущество у вас будет перед ними, какое преимущество у них перед вами, как вы сможете переиграть их, обогнать их и так далее. Нужно развить ваш потенциал и ресурсы. А потом третий уровень, вам после развития, вам надо запускать, содействовать, использовать свои ресурсы. Потому что у Иисуса эти ресурсы были у этого ребенка там. Но эти люди все, во-первых, они не заметили, не видели. Во-вторых, они не верили, что можно вообще его развить, как некоторые из вас. Что можно умножить эти 2 рыбки, что можно умножить эти 5 хлебов. Это развитие. Некоторые вы не верите в развитие своего дара. Вы думаете, что у меня есть, это у всех есть. Но у всех есть. У всех все есть. Но кто-то верит в перспективе развития его и развивает
А кто-то не верит, не развивает ничего не делает. А потом тот, который имеет, но не развивает свое, потом идет тому, кто развивал свое, идет попрошай ищет. Разница между ними не потому, что у того нет или у того нет. У всех они есть, но кто-то занимался над и развивал то, что у него есть, а кто-то не занимался над собой. И после того, как вы уже развивали, это еще недостаточно. Вам нужно пойти дальше и содействовать, использовать, употребить эти ресурсы, которые вы убеждены, вы уже не только обнаружили, что у вас есть, вы уже развивали до какой-то степени, вы уже выяснили его возможности, теперь вы можете использовать, содействовать. Окей. Как содействовать? И как ваш дар, ваши ресурсы может вас сделать состоятельными, успешным человеком. Каким образом? Евангелие от Иоанна 6:5. 5 стих, 6 глава. Иисус возвел очи и увидел, что множество народа идет к нему. Скажите, множество народа. Говорит Филиппу, дай нам купить хлебов, чтобы их накормить. Мне нравится менталитет Иисуса. Смотрите сюда, друзья. Никто в этом мире не может быть успешным. Никто в этом мире не может быть состоятельным, если он не станет таким, как Иисус. А каким Иисус был? Иисус увидел огромное количество людей. Он знает, что у них нет денег и нет пищи, чтобы накормить людей. И что он сразу думал? Если вы будете читать 8 глава или 10 глава Марка, там на той же самой истории говорится о том, что они уже были с ним 3 дня. И их много. И он не хочет отпустить. Это проблема. Они голодны, народ голоден. Конечно, Иисус кормит их физично, духовно, дает им пищу кушать, то есть духовной пищи. Но Иисус-то понимает, что у человека, у каждого человека есть разные нужды, которые нужно удовлетворить, чтобы он был счастливым. Нужно удовлетворить его духовные нужды. Нужно удовлетворить его физические нужды. И нужно удовлетворить его душевные нужды. Поэтому Иисус, удовлетворяя уже духовные нужды, поставил задачу перед собой еще удовлетворять физические нужды людей, материальные нужды. Смотрите сюда. Я вот так скажу. Иисус был человеком, который разрешает проблем людей. После того, как это я наоборот шел. Я сначала с Иисусом начал, а потом сначала с хлебами начал, а потом проблемы. Но это начало стиха, это все началось с проблемой. После того, как проблема есть, но, короче, вы уже обнаружили свои ресурсы, так? Теперь, когда у вас уже свои ресурсы, вы знаете, какие у меня опыт есть, или сколько у меня денег. У меня только $20. О, вообще ты богатый. Потому что $20 можно столько делать. У меня $100 только. О, смотрите сюда. Вы слушаете меня, да? Ваши ресурсы, все опыты, которые у вас есть, все знания, что у вас есть, все возможности, что у вас есть, все дары, что у вас есть, это ваши ресурсы, ваше богатство, потенциальное богатство. Они никогда не станут богатствами настоящими и никогда не станут сделать вас великими, пока вы не будете применять их, эти ресурсы, на разрешение чьих-то проблем. Вот. Ключ величию любого человека на земле – это то, что он использует то, что у него уже есть, чтобы решать те проблемы других людей, которые он видит. Иисус видит проблема толпы людей. Проблема, чем накормить их. Но он не огорчался, не разочаровался. Проблема для Иисуса это не беда. Проблема для нас также должна быть то же самое. Проблема это не беда.
всякая проблема, это возможность для выявления чья-то ресурса, чьи-то дара, чьи-то потенциала. Бог допускает проблемы вокруг вас, чтобы вы могли увидеть эти проблемы. И не только увидеть свои проблемы. Вы помните разницу между бедным и нищим и богатым. Богатый, написано разница между ними, это их глаза. Богатый был способен видеть две вещи. Он видел потенциалы, ресурсы, богатства, которые в нем, что у него есть. Он выявил, он увидел его возможности, его ресурсы. А потом сопоставлять этими ресурсами существующими соответственными проблемами. Допустим, я умею считать. И вокруг меня есть люди, которые не умеют считать. Получается, в данном случае, уметь считать – это одно из моих богатств, мой ресурс. И если я приложу, а есть же люди, которые не умеют считать в Африке и так далее. Люди вокруг не умеют считать, но никогда не прилагают. Они не поняли, что уметь считать – это уже средство их хлеба, если они дойдут до этого. Потому, если вы все не умеете считать, я открываю вам. И это не только значит считать буквы, алфавит. Это то же самое, что я делаю сейчас. Я знаю откровения какие-то от Бога. Понимаю Библию. А вы меньше меня понимаете, это стало моим ресурсом. Вы понимаете, в чем речь? И когда я это ресурс мой, то, что я умею делать, и я это делю с вами, разрешаю вашу проблему, вы не умеете считать, я у вас учусь считать, это стало то, что сделает меня великим. Потому что я решаю проблему людей, я становлюсь для них авторитетом. И старшим, и руководителем, потому что я вижу то, что они не видят. Я могу делать то, что они не могут делать. Я веду их, они автоматически становятся последователем моим. А если ты становишься вести кого-то, ты уже лидер, ты уже великий. Ты уже стать большим, пускай станешь слугой. Ты начинаешь вроде им помогать, ты станешь больше. И то же самое, ты потом можешь дойти до того, что ты начинаешь это прилагать за деньги. Потому что у них есть потребность, они будут просить. И они будут захотят удовлетворяться. И ты прилагаешь им то, что у тебя есть. Они платят тебя за это. И это обеспечивает тебя богатство. И использование твоего обеспечение твоим нужды. И ты можешь стать богатым, потому что ты прилагаешь свои ресурсы на решение каких-то проблем. Окей, допустим. Вы знаете, что каждый третий человек в мире находится в депрессии, тяжелый, легкий или какой-то. Но многие из нас мы уже не знаем, что такое депрессия. Бог освободил нас. Почему бы? Я не могу понять. Вы знаете, я не могу понять, как человек может быть верующим, ходить в эту церковь и не иметь свое дело, и не состояться. Вы можете создать центр психологической консультации по избавлению от депрессии. Однако, несмотря на то, что ты уже сам освободился от депрессии, не обозначает, что у тебя уже есть что приложить им. Поэтому ты должен развить это потенциал твой. Ты освободился, это уже опыт, это уже богатство. Ты развивай, выясни, что такое депрессия, как это происходит, какие разновидности бывают, как вылечиться от него, как избавляться, что делать, что советовать. Развивай это потенциал свой. А потом приложи людям. И этим самым ты решаешь их проблему, и ты этим самым поднимаешься. Алло, всякий богатый человек, кого вы видите сегодня, миллионер или просто чуть-чуть богатый, это человек, он богатый не потому что наследство ему оставили, а потому что он имел и видел у себя какой-то ресурс и сделал что-то с этим ресурсом. А что он делал конкретно? Он своим ресурсом послужил ответом на чьи-то нужды и проблемы. Любой миллионер, чем мы сейчас используем, что мы сейчас у нас есть? Вот, Alfani, это костюм делает, это фирма, который итальянский. Почему все носят его фирменные эти самые? Потому что он производит оружие, качественное,
Вы нуждаетесь в хорошей одежде. Качественной. Все нуждаются. Он делает, он решает мою проблему. Он решает вашу проблему. Не только себя делает, он прилагает вам. Он решает, в чем нуждаетесь. Он дает вам ответы на всем его талантом. Кто он такой швее? Вы тоже швее много сидят. Дома хозяйки, вы шьете что-то. Но вы только шьете для себя и для своего мужа. Поэтому вы не прилагаете вашим товаром как ответ на множеством людей. Усовершенствовать его, развить его, а потом прилагать это многим людям. Тем большим людям ты прилагаешь решение проблем своим ресурсом, тем богаче и тем известнее, тем величие ты становишься. Если ты прилагаешь одежде только 10 людям, у тебя будет только прибыли на уровне 10, ну, 1000 или 2000. Но если ты будешь обеспечивать миллионам или сотням тысячам, тем больше ты прилагаешь твои ресурсы, тем богаче ты становишься. Хочешь, не хочешь. Даже если ты не хочешь быть богатым, это принцип работает. Величие кроется в том, что ты имеешь что-то, и которое ты предлагаешь как решение чью-то проблему. Но мне это так обидно, потому что я это вижу, все, что я вам говорю. Я вижу всех вас. Столько богатств. Вы все будете стать миллионерами, если хотите. Братья и сестры, поэтому Иисус говорит, кто хочет быть великим, а мы большим, пускай станет слугой. Будьте человеком решения чужих проблем. Будьте настроены на то, что вы хотите служить ответом на чьи-то нужды и просьбы. Это самое главное, это самая важная мудрость, которую вы сможете приобрести. Если вы хотите заниматься бизнесом, ради зарабатывания денег, поэтому у вас ничего не получится, и не получилось, и не получится. Ваша цель должна быть, чтобы обеспечить нужды, чтобы обеспечить ответ нуждам кого-то, чтобы решить этот вопрос, чтобы убрать вопросы, проблемы. Но вы же знаете мою жизнь. Мне ничего не хочется. Я не хочу, когда я не хотел ни машину, ни хорошие костюмы, ничего мне не хочется. Я только хочу людям помочь. Когда я покаялся, я сказал, Боже мой, оказывается, есть такой Бог. Боже мой, чего, куда мир идет? Мир пропадает, они даже не знают. Я клялся Богу, я сделаю все, чтобы все знали, что есть такой Бог. Я сделаю все. Я начал изучать Бога, развиваю свой потенциал, свои ресурсы. Изучать Бога, заниматься с Богом, развивать себя. Получается, что мои ресурсы в этом направлении – это Бог. Я умею Бога, то, что я имею, и того, что у кого-то нет. Я развил это отношение с Богом, так, чтобы я мог его приложить уверенно другим. И я начал этим заниматься. Я не хотел, я не думал, что оттуда будет процветание, не будет не квартира и машина. Не до этого было. Я хочу помочь туда верваться, не попадать. А потом я вижу, слушай, кто-то предлагает, кому-то я помог, кто-то говорит, возьми костюм, кто-то говорит, возьми машину. Кто-то говорит, давай, мы будем тебя собирать, что-то купить. Я говорю, слушай, я же этого не хотел. Потому что принципы работают. Чем бы ты ни занимался, ты думаешь, ты бесплатно делаешь, ты самый неблагодарный. Вот этим занимается дальше. Зачем, откуда пастор Наташа Потапаева стала такой известной на весь Союз? Потому что решила, у нее свой ребенок, но решила вытащить чужих детей. Она знает, как это делать. Она имеет что-то. Приложила это другим, решение других проблем. Эй, откройте глаза! Примите решение, стать человеком, решение проблем. Пускай ваш лозунг в жизни будет таков. Я имею что-то, которое послужит ответом, решением кого-то. Я буду предлагать, даже бесплатно вначале. Самое главное, не ищи прибыли сейчас.
But nastroji na to što тебя что-то есть. И будьте уверены в этом. Напишите, допустим, если вы когда-то делали аборт в жизни. Я сказал вчера, у масса людей есть постабортный синдром. Реши помогать им. Сделай объявление. Даже если у тебя нету даже денег делать объявление, или даже у тебя нету ноги ходить по своим парадам, давать людям свое свидетельство. Только будь смел. Развивай эту опыт. Изучай что-нибудь про аборт, про синдромы, которые обогащай, развивай этот потенциал свой. Развивай этот ресурс свой. И потом смело прилагай людям. Соседям, родственникам. Потом обнаружишь, что все уже тебя просят создать центр по восстановлению женщин после абортный синдром. И ты можешь после этого создать такой институт целый. Потому что каждая вторая женщина, может быть, даже еще больше, уже это прошли, и все нуждаются в исцелении душевное. Без Христа все мучаются. Или у тебя что-то еще другое. Допустим, я считал, что это проповедь для бизнесменов. И один брат, пастор, бизнесмен. Если ты бизнесмен, вообще нет проблем. Он говорил, пастор, мы так поступили. Бог нам сказал, начинать такой, мы начали искать, мы хотели начать новое направление бизнеса. Мы думали, где проблемы, где мы видели, определили себя, какой мы хотим, и мы посмотрели, какие проблемы там существуют. В эти направления бизнеса мы не говорили, потому что кто-то там есть, мы изучали, мы поняли, что они не ушли в то, другой, третий. И мы сделали акцент на оказывание, на обеспечивание им теми продуктами. Он говорит, за месяц или 3 месяца они начали этот бизнес только что. Он говорит, все другие фирмы, которые занимаются этим бизнесом в городе, да, теперь они все ищут встречу с ним только за пару месяцев. Они принесли их визитки и говорят, короче, он притесняет их уже с рынка. Потому что он не просто хотят продавать товар, он хотел решать проблемы, существующие на рынке. И все внимание к нему, и они это почувствовали, и начали искать сотрудничество, чтобы он, наоборот, уже им помог. Допустим, другой бизнесмен тоже стал и свидетельствовал, и говорил, вы знаете, я здесь представляю какой-то фирмы, и я беру товары, какой-то сигнализации или охраны, и я вижу, что разные есть фирмы в сигнализации. Каждый занимается свое, и я не пришел в такую голову. Зачем каждому человеку, кому нужна сигнализация, нужно ходить, ездить в Sony, Panasonic, там, посмотреть разные, ездить весь город или другие города, чтобы знать, какой хороший. Он говорит, мне пришло в голову, почему тебе не собрать все типы сигнализации, которые в городе, вообще, ты свяжись со всеми, стань поставщиком все, а потом делай свою рекламу, что все есть у тебя. Вы не поняли? Он говорит, что люди не будут ездить по одному. Вместо того, чтобы вы ездили по одному фирме, по одному территорию, надо только в одном месте приехать. У меня, они сами не поставляют, и все клиенты тоже уже побежали ко мне. Он хотел делать попроще людям, покупателям. Он приложил решение, ответ на проблему. Вы сталкиваетесь все с проблемами каждый день. Каждый день. Это может стать вашим бизнесом, через который вы будете делать миллионы. Все проблемы, которые Господь позволяет вам касаться в жизни, это потому что Бог хочет, чтобы вы что-то сделали отсюда. А мы с этим. И потому что там есть кроется что-то для вас. Алло? Но если вы только хотите зарабатывать деньги, вы будете бегать и пропускать эти возможности. Вы будете бегать, потому что вы ищете деньги, вы не ищете решения для конкретных людей. Пускай ваш лозунг будет решать людям проблем. Пускай решение проблем людей станет как бы ваша профессия. Не зарабатывание, а обеспечивание решения
нуждам. Пускай это будет вот ваша профессия. Я не пастор, я говорю, я как фабрика по производству успешных людей. Это мой товар, это мой товар. Зачем мне должность до завтра? Мне самое главное вас вытащить, помог вам состояться. Попадите ко мне, я говорю, вы увидите Бога. Попадите ко мне, ваша проблема решена. Я источник решения проблем. Если это будет ваше отношение к любому делу, люди будут искать вас. Клиенты будут искать вас. Ищите эти проблемы людей в этом направлении вашего бизнеса, в этом направлении вашей работы. Ищите существующие там проблемы и примите решение быть ответом на эти проблемы. И вы увидите, что вы станете самыми главными на этом рынке. Вы понимаете меня или нет? Возвышение в жизни, друзья. Вы можете писать себе, возвышение в жизни приходит только тем, которые посвятили себя к тому, чтобы быть ответом на чьи-то проблемы и нужды. Если вы сможете увидеть две вещи. Сначала увидеть свои ресурсы, а потом увидеть проблемы, на которые эти ресурсы могут послужить ответом. Вот, у вас есть список своих ресурсов, да? Вы можете начинать развивать их и прилагать им ответом кому-то. Проблема ваша или трудности, через которые вы прошли в жизни, друзья, никогда не должны быть рассмотрены вами как ваши беды или трагедии. Если Бог допустил, чтобы вы прошли эти все проблемы, испытания, трудности, это потому что Господь предусмотрел, чтобы они потом стали вашим богатством. Потому что в этой проблеме, в каждой проблеме заложено что-то, чтобы обогатить нас, сделать нас лучшими на использование или на употребление и на осуществление того, к чему мы призваны. Все проблемы, которые у вас есть, это пути, которые готовят вас к тому, чтобы стать на место возвышения, которые вы должны были прийти. Ваши вчерашние проблемы станут те опыты сегодня, которые вы сможете продать другим. И на базе которой вы сможете потом построить себе будущее. Эмерсон, вы знаете, да, что он сказал? Говорят, он делал 1000 раз попыток. И только в 1000 раз Эдисон. Только последний раз, 999 раз он пытался неудача, не получилось. Но в 1000 раз он сделал и лампа появилась. Вот почему у нас лампы до сих пор. И у него спрашивали, почему ты не сдавался все это время? А он говорит, каждая неудача – это попытка для меня знать, как не надо делать. Поэтому я пробовал другой вариант, пока не получилось. Поэтому я не сдавался, потому что, не получилось, значит не надо было так делать. Я продолжал попробовать. Это стало то фундаментом, на котором стало потом это его открытие. Это то же самое с вами. Все трудности ваши сегодняшний день, проблемы, которые вы сейчас сталкиваетесь, это ваши резервы, чтобы вы могли потом превратить его в ваше богатство, чтобы потом использовать их на то, чтобы состояться и стать тем, кем вы призваны быть. Итак, задача следующая на завтра. Посмотрите все, возьмите опять свои ресурсы. А в чем может быть ваши ресурсы? Я, допустим, у меня есть список мой, тетрад, целый. Я написал, где мои ресурсы. У меня есть деньги, какие-то. Мало, большой, но есть. 100 гривен, напиши 100 гривен. У меня есть дети, это твои ресурсы и богатство. У меня есть опыт воспитания детей, это твои ресурсы и богатство. У меня есть жена, это твой ресурс и богатство. А какие опыты там были? Положительные, отрицательные, это твой ресурс и богатство. У меня есть отношения с людьми. Люди, которые тебя окружают,
это мой губит твои богатства. Что ты с ними делаешь? Что ты делаешь с людьми, которые тебя окружают? Это твое богатство. Ты можешь развивать их. Если ты развишь людей, которые окружают тебя, они потом тебя возвестят завтра. Но если ты пренебрегаешь их, ты только встречаешься с ними, только как руку тебе помолиться, пошутить и разойтись. Ты не вкладываешь твои ресурсы, ты не развиваешь эти ресурсы, и она тебе завтра ничего не даст. Все, что у тебя есть вокруг тебя, это твое богатство и ресурсы. Ты умеешь водить машину, это твои ресурсы. Ты умеешь считать, или на компьютере работать, или просто одеть ногами, это твои ресурсы. Ты можешь все это использовать на то, чтобы состояться. Ты думаешь, а что мне делать с ногами? У всех есть ноги. Спроси у футболистов. Ты знаешь, сколько Шевченко Андрей зарабатывает? 25 миллионов. А чем он это делает? Потому что он умеет правильно куда закидывать ногу. Забросить ногу. Или спросите у баскетболистов, которые ругают негры большие. Ты высокий. Чего ты жалуешь? Ты толстый. Это может стать твоим богатством. Худая или худой, пожалуйста, ресурсы используй. Создан салон красоты, центр по женским, вот я что-то видел по телевизору, центр по женской красоте или что-то такое. Учит людей, девушки быть красивыми, красивыми, так далее. Слушай, кто не умеет? Но вы зарабатываете деньги. Что-то все волнует. Женщины, девушки. Посмотрите на своих сверстников. Это ваши ресурсы. Как? Посмотрите, какие у них проблемы. Развейте у себя ответы на эти проблемы. И приложите им. Вы можете себя создать карьеру таким образом. Ну что не возьмешь? Это богатство. Допустим, линия доверия у нас. 1000 звонки каждый день. В год сколько звонков у нас бывает? 20 000 человек звонит в год. С проблемами. И мы думаем, что, несчастный, ерунда. Это нам с вами Бог дает бизнес. Что это стоит кому-то из вас? Даже если у тебя нет деньги на рекламе, посмотрите здесь. Большие проблемы, безработные. Это же элементарно. База данных. Безработный, работодатели. Сделай что-нибудь. Бизнес. Разница тебе. Звонят. Они просто отчаянные люди. Вот, туда даже звонит. У меня любовница. У меня проблемы. Звони на линии доверия. Они уже, дьявол уже так загоняет людей. У тебя тоже бил блуд. Любовница. Это твоя богатство теперь. Бог тебя освободил. Воспитание этих людей найди и приложи им решение. И тебе деньги будут платить еще. Здесь болезнь. Ты же бил исцелен от Бога кого-то. Найди этих всех людей, приложи им решение. Личный прием. Именем Иисуса будет возлагать руку на них исцеляться. А здесь следующие люди, внутренние проблемы. И это одна из самых высоких звонков. Просто люди, которые не могут себя одеть. Они говорят, душа болит, внутренние проблемы. Это не верующие. Какие-то внутренние. Не знаю, что там. Но я что-то ищу, не знаю. У меня деньги есть, у меня все есть. Не знаю. Но мы это знаем, что это спасение им надо. Но ты это знаешь, что ты был в этой ситуации. Это твои богатства, все, что у тебя было. Это те сами уже ищут нас. Эти люди уже сами ищут. А что будет, если ты будешь уже искать? Еще проблемы какие, депрессия. Мы уже за это говорим, долги у людей. Вы знаете, есть целые служения в Америке, которые зарабатывают миллионы только на то, чтобы давать людям советы, как разрешать проблемы с долгами. А у нас должников не меньше. Тебя Бог вывел оттуда. Давай, что-нибудь начни. Это может быть твои вопросы. Душевная болезнь. Извращение. Вот, люди звонят, они говорят, у меня извращение, то есть сексуальные или какие-то. И они не могут знать, что делать.
Lui просто гибнут в миру. Ну, сами уже плачут по телефонам. Это же для кого-то работа. Но потому что у нас нет этого сознания, что решение, прилагать решение проблемам людей, это ключ к возвеличению. У нас этого понятия нет. Прилагать решение проблемам людей, это Божий путь нашего понятия. Это то, что Иисус доказывает нам в этом месте, которое мы читали, Евангелие от Иоанна, 6 глава. Проблема! Нечем кормить! Почему Иисус стал таким великим сегодня? Эту историю все знают, как Иисус накормит тысяч людей. Потому что Он решил. В чем это заключается? Решил их проблему. И все его жизнь Он только этим делал. Кто больной, исцелил. Откуда у него был потенциал? Ресурс. А это ресурс Бог. Есть у вас сегодня? Есть. И тем больше ты будешь решать проблем людей этим же ресурсом. Но развивай твои отношения с ним. Обогащайся в нем, чтобы ты мог эффективнее решать проблемы людей. Так и есть со всеми. И во всей по всей жизни. У меня столько сказать на эту тему. У меня так много сказать. Но я думал, что изюминку я уже передал вам. Теперь задание на завтра. Все ваши ресурсы, которые уже написали, в завтрашнему дню подумайте пути развития этих ресурсов, как вы могли бы развить до максимума. А развитие не заканчивается вообще-то. Нужно развивать до конца жизни. Можно заниматься развитием. А также напишите, кому вы могли бы приложить эти ресурсы. Какие проблемы, на какие проблемы эти ваши ресурсы могут послужить ответом. Будьте заинтересованы, чтобы искренне просто отдавать себя и свою жизнь решение проблем людей. И вы увидите, что Бог настолько вас поднимет. Не то, что решит ваши проблемы, это то, что Он решит ваши проблемы, естественно. Но Он настолько поднимет вас, выше ваши ожидания. И слушайте сюда. Наше заблуждение именно в этом заключается, что мы все забеганы, решая личные и собственные проблемы, а не зная, что, занимаясь собою, приводим себя только к тупику. А занимаясь проблемами другими, обеспечивая им ответами, мы себя закладываем залог успеха. Это вот Божья логика. На вам Божья логика. Что хотите, то же с этим делаете. И вы увидите, не только квартира у нее будет в Израиле. Нельзя в жизни помазанника, чтобы не получить ошеломляющие результаты.